Всем привет, не обращайте на мою грязную руку, потому что в очередной раз у меня опять спала цепочка на этом велосипеде. Потому что вы сами знаете, что я люблю погонять на этих велосипедах, на любых даже велосипедах. Ну вот, я разогнался до такой степени, я ехал по асфальту, ну и у меня слетела цепочка. Вот. Ну что, сегодня будет много контента, поэтому подписывайтесь заранее, ставьте лайк свой. Не пожалейте, потому что для меня это очень будет приятно, что вы проявляете такую активность. Но сейчас актива у нас практически нет, поэтому давайте 25 лайков, я обещаю продолжение с этим велосипедом. Вы видите, я весь вспотевший, потому что на улице плюс 30 градусов, жары. Но это очень жестко. Сегодня мы будем вправлять, точнее, сегодня мы, будем выгибать крылья, заднее, переднее. Видите, у него тут загнуто все. И вот эту вот краску тоже нужно стереть. Сегодня мы все снимем, посмотрим, что с ними творится. Помоем под крыльями, пройдемся этим от ржавчины, водышкой, возможно, пройдемся. И вы, наверное, заметили, в начале ролика у меня был какой-то хруст. Точнее, не хруст, а скрип. Это вот здесь. Нужно тут затянуть, потому что, видите, хотя не здесь даже. Вот с этой стороны. Сейчас, если камера подснимет, вот с этой стороны начинается люфт. Блин. Короче, хрен поймешь какой-то страны, но вы сейчас, наверное, увидите, я поеду. Вот. Вы сейчас, наверное, увидите, как он хрустит, скрипит, не знаю. Вот. Ну и в дальнейших роликах про этот велосипед мы будем красить диски. Еще пока что я не определился, в какой цвет, но думаю, в скором времени вы все узнаете. Покрасим вот этот диск, потому что, мне не нравится, что тут чуть-чуть осталась ржавчина. Вот, здесь, видите, по всему кругу. Вот, но мне это неприятно. Это колесо, получилось нормально, но тут, конечно, есть краска. Сегодня мы еще снимем вот этот брызговик, потому что он мне как-то не нравится. Сегодня мы снимем весь колхоз с этого велика, который найдем. Возможно, поменяем сидушку, потому что это... Или ее обошьем, может, поролоном, может, не знаю. Посмотрим. Вот. Берем этот подкрылок, вправим на место это крыло, потому что оно какого-то хрена замято. Вот. Сейчас, ну-ка, я втоплю на нем сейчас. Даже без рук могу. Спокойно. Если ты близко, застынь в моих глазах. Не будь искрой, постой, ни шага назад. Я буду пристально на грани выстрела смотреть тебе в глаза. Сделаешь ошибку, выстрелю. Доверие как фундамент в отношениях. Я стараюсь верить, но воображение ставит свои пьесы, крутит свое кино. Я верю, а воображению все равно. Краткие шаги к немыслимой пропасти. Занеси меня в дневник.
Так, ребят, ну что, разобрал я крылья. Задние очень долго пришлось разбирать, потому что там один болтик, он вот здесь. Мне это не давался открутиться. Вот здесь вот. Но все-таки я его открутил. Сейчас велосипед очень странно выглядит. Ну, его можно, конечно, так оставить, но потом я буду, когда пройдет дождь, я буду весь в говне. Это точно. Кстати, да, сегодня я, может быть, еще даже заменю сидушку. Вот, ну точно не знаю. Можно сказать, посмотрим. Вот, на хорошую. То это какая-то плохая. Вот. Ладно, погнали их сейчас выпрямлять и делать дальше. Сверлить. Ну, типа, откручивать и сверлить дырку вот здесь. Потом что? Сегодня нам надо сделать. На крыле зашкурить краску. Вот, ну и в принципе все. Ну, остальное пойдет на следующий ролик. Погнали! И остался вот такой метод, слепок, не знаю, как это называется. Ну, и вот здесь вмятина. Тоже надо все устранить.
камера у меня там отрубилась. Это, конечно, очень жалко, но крыло я выпрямил. Вот оно. Блин, сейчас возьмусь. Вот такое крыло стало. Конечно, очень жалко, краска слезла. Я, конечно, могу сейчас сделать краску и покрасить его просто в красный. Но потом как-то перекрашивать лучше потом сделать эту краску и покрасить весь велосипед просто. Вот все вот эти края подкрасить, все вот эти крылья. Проще, мне кажется, так сделать. Сегодня мы сделали очень много работы. Сейчас я буду все собирать на место. Буду ставить крылья. Сейчас я их помою. Тут я вроде их отмыл. Ну, сейчас еще раз пройдусь. Вот, переднее крыло у меня уже сделано. Оно сохнет. Сейчас я вам его покажу. Как же я не люблю, когда не складываю. Так. Здесь она к соседям не улетела. А, вот она. Так, вот переднее крыло. Но тоже уже краска скоро тоже слезет. Ну, ребят, я это пока что оставил на время. Потом будет все перекрашиваться, краситься. И велик будет преображать совсем другой вид. Поэтому видосов будет про него много. Вот, думаю, в следующих роликах мы будем красить колеса. Ну, а потом уже его раму. Ну, типа, подкрашивать. Вот это вот все. Это говно, вот это говно, все вот это вот. Царапины, короче, все будем подкрашивать, будем его приводить в лучший вид. Чтобы хотя бы было на что посмотреть. Вот, ладно. Я сейчас буду все устанавливать на место. Вот, это, конечно, будет муторно, но минут за 5-6 я справлюсь, думаю. Ладно, включимся, когда я уже буду их устанавливать. Developed in the ways you see, telling ain't my cup of tea. Can't tell I'm a fucking G. I'm on automatic when I'm at it, start static and get splattered, shit shattered. I'm a walking bitch magnet, spit it high, live it, always to the limit, and I'm always on my pivot for my digits. You dig it? So we run it. You know, yeah, I can like it down now. I tear the club up, fuck show. This flow is gonna bring more dough. You know, but yeah, I can like it down now. You know, yeah, I can like it down now. Мне нужен еще один ключ, надеюсь. Так, где его искать? Su misión matar la liga sin necesidad de amiga, tiene un fan club de enemigas. Soborno el DJ, me pego pa' que me den rey con un perreo de. Так, ребят, я практически закончил
докручивать крылья. Сейчас я буду устранять вот этот скрип, помните, в начале ролика. И, то есть делать заново, типа вот здесь посередине сейчас шуруповертом просверлю дырку и сделал уже нормально, а то как-то он криво. Сами посмотрите. Это выпирает некрасиво. Ну или проще ее отпилить. Но все равно неровно. Вот, ладно, погнали. Сейчас делаем последние 2 болта, закручиваю. Ну и делаю, устраняю скрип. Надо подтянуть вот эту вот гайку. Repleta, cuando le ponen calentura se pone inquieta. Esa dura, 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 dura por la maceta, perfecta silueta y el miedo lo dejó en la gaveta. Y me le pego un poquito más, a ella le encanta. Так, ребят, сейчас сразу проверю, хрустит ли этот педалька. Вот. Потому что если хрустит, то тогда надо звать папу. Вот. Потому что там я уже не знаю, что там дальше делать. Вот. Что, погнали, вон до дома съездим. У нас все равно длинный участок. О! Ребят, перестало хрустеть. Ура! О, мой кот. Ой, извини, Беляш, но ты сейчас не вовремя здесь лег. Мне надо здесь сейчас развернуться. Ребята, она перестала хрустеть. Ура! Четенько. Так, смотрите, если что, это сидушка, ребята, хрустит. Не знаю, если все не получится, ее заменю тоже. Так, смотрите. Все-таки был я прав. Это все-таки вот эта вот шестеренка или как она, гайка ослабла просто. Ее нужно было хорошенько затянуть. Вот, но мы ее затянули. Сейчас я буду сверлить. Точнее, сейчас откручу сперва вот это вот и просверлю новую дырку и поставлю уже ровно. Сегодня мы тоже много сделали работу. Если успею, то поставлю сидушку новую тоже. Сейчас она где-то у меня там в кладовке лежит. Вот, ладно. Включу камеру, когда уже буду сверлить. Потому что уже и так ролик, наверное, длинный получается, я не знаю. На камере пишет 22 минуты. Да, 22 минуты. Ладно, давайте я отключу и буду сверлить. Короче, ребят, еле-еле просверлил эту дырку. Блин, видно? Вот. Сейчас я буду вставлять это вот чудо вот сюда. Ой, она горячая. Вот сейчас вот ровно. То было до этого. Ну, в принципе, вы помните как. Так. Самое главное не обжечься. Она просто, ребята, очень горячая. Не знаю, как я ее сейчас буду закручивать ключом. Ладно, за это включимся, когда я уже вам буду показывать весь велосипед. Так, ребят, ну что, я закрутил.
еле-еле как. Сейчас он вообще хрен куда денется. Он стоит сейчас ровно. Это меня уже радует, что с каждым роликом велосипед становится все лучше и лучше. Вот. Хотя я говорил, что сейчас перейдете на кадр, где я вам его показываю. Но, блин, мне сейчас предстоит такая уборка, просто капец. Это жесть. Мне еще баню надо топить. Сейчас прямо. Прямо сейчас. Папа сказал мне затопить ее. Жесть. Ладно, включусь, когда уже покажу вам весь велик. You're acting like it down now. You know but you're acting like it down now. You know you're acting like it down now. You know but you're acting like it down now. You know you're acting like it down now. I tear the club up from show. This flow is gonna bring more dough. You know but you're acting like it down now. I say I run it cause I'm in control. Hypnotic Hennessy, a couple shots of Patron. I had you feeling nice, I get your eyes a kite. Party poppin', shawty said she coming with me tonight. I ain't self-deleting, I ain't snapping and popping either. I'm bobbing my head or I'm just standing there watching. I'm a hustler, I hustle, you can tell that I'm paid. And I protect what I got, I'm in the house with my blade. Nigga, you front, you gon' get it. Okay, now maybe I'm sitting, cause I want you to trip. Yeah, I be on that shit, you should see when I'm... Так, ну что, ребят, вы видели сами велосипед, думаю, он вам лучше нравится стал, потому что в нем появилось много чего интересного. Мы заменили, типа, сделали крылья, устранили скрип, который скрипел в начале ролика. Кто помнит, кто смотрит сейчас ролик, то если что, пересмотрите от того момента, где велосипед скрипел, а сейчас он просто не скрипит, он просто как мышка просто летит. Вот. Сидушку мы, правда, в этом ролике не успели заменить, но думаю, в следующем ролике мы заменим всю сидушку, сделаем нормально, чтобы было все отлично, и будем думать, как делать цвет, чтобы покрасить наши крылья, чтобы они хотя бы не виделись как все исцарапанные, чтобы они смотрелись хотя бы красиво. Ну и в следующем ролике мы будем красить велосипед, вот, точнее колеса, черный цвет, поэтому ждите. Видос, наверное, я не знаю, когда выйдет даже этот, вот, гарантии вам не даю, что в следующем ролике, возможно, через недельку, я уже займусь покраской дисков. Ну так-то все. Всем спасибо за просмотр. Давайте 25 лайков. Я обещаю продолжение с этим велосипедом, где мы будем, наверное, красить колеса и заменять цепочку, потому что надо уже переставлять цепочку. Так ездить нельзя все равно. Короче, ребят, ладно, 25 лайков, я обещаю продолжение. Всем до новых встреч. Удачи. Пока.